из всех наших только у тебя есть дома ребенок. Ну да. И ты типа как на 10 лет старше всех теперь. Понял? То, что у нас есть дома ребенок, это не значит, что мы там какие-то пенсионеры. На пенсии так не пёхаются. Очень похоже на братство. Вы наши новые соседи? Добро пожаловать на район! Они будут постоянно шуметь, потому что здесь будут вечные вечеринки. Милый, ну это же просто кошмар. Мы такое не потерпим. Люблю вас стебать, когда вы укурки напаленные. У нас вечеринка в честь Роберта Де Ниро. Что там, воздушный шарик, да? Мать моя, да это не воздушный шарик! Твою же мать! Черт! Детка, я нашел подушку! Дельта Пси на шаг впереди!